ученичество Христову. Ну да, ученичество просто верующих. Да, уверовавшие. Еще как пример, просто, чтобы вы, смотрите, пока не будет возложения рук, Библия называет это незаконченным священнодействием. То есть это очень важно, просто я дам вам пример, чтобы вы понимали опять. То есть вы специфику поняли, да? Приходит человек с даром апостола, там, в общем, с даром, да, проповедует Евангелие, люди каются, он находится с ними, приводит их в состояние ученичества, уходит на какое-то время, потом возвращается. Бог в это время, то есть поднимает через благодать дары служения, люди видят, признают характер служителя, критерии, по которым все. Дар апостола говорит, вот это, как вы думаете, по этому человеку? Они говорят, да, мы видим на нем просто дар Божий. И тогда происходит возложение рук, и с этого момента это собрание становится церковью. То есть это то, что мы видим. Как пример еще Тита. Смотрите, что Павел пишет своему сподвижнику Титу. Да? Пример. С 5 по 9 стих. «Для того я оставил тебя в Крите, чтобы ты довершил недоконченное». То есть, а мы знаем, что Павел проповедовал там, процедура та же самая, оставил учеников, но сам он не мог прийти, поэтому он посылает Тита с той ответственностью, с тем помазанием, которое Павел ему передал, и послание. И он говорит, для того я оставил тебя в Крите, чтобы ты довершил недоконченное. Что же это недоконченное? И поставил по всем городам пресвитеров, как я тебе приказывал. И дальше идет описание. Кто непорочен, муж одной жены и так далее, и так далее, и так далее. Да? Он говорит, и 7 стих очень важно. Ибо епископ должен быть непорочен. То есть вы видите, 2 названия одного лидера. Опять же здесь. Епископ и пресвитер. То есть, понимаете, да? И он дает конкретно описание. Он говорит, что пока это незаконченное, незавершенное, то есть нельзя считать это полноценным, то есть церковью. Понимаете, да? То есть Тит тоже был апостолом? Да. Тимофей тоже. Да, Тимофей был пастором даже Ефесской церкви. Долгое время. Окей? Так. Мне нужно идти быстро. Мне нужно идти быстро. А чтобы идти быстро... Ну, столько без 2 минут 12. Да я вижу. Время остановилось. Так, у меня есть очень много вам что сказать. Вы поняли, у меня 3 конспекта, и мы только первый закончили. Нормально вам вообще то, что мы слышим, это, то есть становится все как-то, то, что вы знаете, то есть система приходит. Я, верю в систему с хорошим пониманием, систематизация, когда все то, что разбросано, знаете, как в библиотеке. То есть тебе нужно что? Я библиотекарь, мне это понятно. Ты просто... такой-то, такой-то. Вот, пожалуйста, все по темам, все по буквам, все разобрано. И порядок, и ты все понимаешь, все, что нужно, приходишь, берешь, и то есть приходит хорошее, правильное понимание. Поэтому я стараюсь, чтобы все было для вас просто и понятно на основании Писания. Если что, у вас есть видео, и вы можете это все еще раз прослушать. Хорошо. Поговорим о божественном руководстве церкви. Да. Один человек согласен? Да. Ты тоже. Давай. Друзья,
В мире существуют три основные формы руководства или управления. Первое – автократия. Автократос – это когда управляет один человек. Как правило, это перерастает в тиранию, диктатуру с контролем и страхами. Второе – демократия. Демократос. Это когда управляет большинство. Да? Демо – народ, кратос – править. И теократия. Тео – Бог, кратос – править. Теократия. То есть, и в мире считается, что демократия – это лучшая и справедливая форма управления в обществе или обществом. Это мир считает так. Но мы что с вами люди не от мира сего, да? А вот мы с вами пришельцы, странные, странники, пришельцы, странники, поэтому нас волнует библейская теократия, что является образцом библейской формы управления. И вот какой порядок мы видим в Писании. Не всем это нравится, но давайте взвесим и действительно посмотрим в Библию, как это делает Бог. Это как в Ветхом Завете, так и в Новом Завете. И что я лично вижу? Один Бог, один человек и много людей. Подробнее, пожалуйста. Сейчас. Это похоже на автократию. Но я в конце вам объясню, что такое теократия. Но везде в Библии я вижу, что Бог избирает одного человека с полномочиями, который делегирует эти полномочия другим. Но он никогда не имел дела с народом. Он имел дело вначале с одним человеком. Как было всегда. Мог ли Бог сотворить в один момент народ? Мог. Но он почему-то избрал Авраама. Вы понимаете, да? Бог мог ли сразу, когда творил Адама, сотворить 6 миллиардов граждан? Сейчас уже 7. Легко. Но мало-помалу Бог творит одного человека, из него второго, потом дает заповедь «плодитесь и размножайтесь». Я просто хочу, чтобы мы понимали теократию Бога правильно. И все, что я вижу, один Бог, один человек и много людей. Моисей, пример. Мы начнем с Ветхого Завета. Кратко. Моисей. Начальники народа, народ. Мы это видим. Исход 18 глава, я не буду открывать, с 13 по 22 стих, там 25-26 еще, да, когда тесть Иофор приходит, говорит, что ты делаешь вообще? Говорит, ты угробишь и себя, и народ. Когда люди выстроились, и он говорит, я дам тебе совет, и Бог будет с тобой. И мы видим, что, и он говорит, что нужно сделать? Там, пятидесятники, 100, там, тысячники, да? Пусть они управляют народом. Ты делегируй им власть. Но опять же, смотрите, Бог всегда, мне нравится это. Давайте я хочу сегодня открыть это. Вот. Это Бытие, Исход 18 глава. Исход 18 глава. Потому что везде, где Бог говорит о руководителях, Он всегда говорит критерии, каким должен быть руководитель. То есть всегда. Это не просто желание людей. Есть определенное... Почему? Потому что есть определенное влияние человека, который обладает властью. Чем больше человек обладает властью или имеет влияние на людей, тем это больше ответственности. Если этот человек падает, то те люди, на которых он влиял, падают вместе с ним. Вы знаете, это как принцип домино. Один упал, и все, кто был с ним связан, падают то же самое. Точно так же и в церкви. Везде. Везде.
Поэтому Бога очень интересует качество людей, которые будут нести власть и представлять Его здесь на земле. Мы говорим сейчас об управлении божественным, да? И Исход, 18 глава, он говорит об определенных критериях. И он говорит, я с 19 стиха. «Итак, послушай слов моих, я дам тебе совет, и будет Бог с тобою. Будь ты для народа посредником пред Богом и представляй Богу дела Его. Научай их уставам и законам Божьим, указывая им путь Его, по которому они должны идти, дела, которые они должны делать. Ты же усмотри из всего народа людей способных, боящихся Бога, людей правдивых, ненавидящих корысть». То есть мы видим определенные характеристики людей. Я бы, конечно, поставил немножко местами, изменил. Первое стоит здесь способных, а второе боящихся Бога. Я думаю, что вы не против, если мы сделаем такую градацию, что если мы вначале поставим боящихся Бога, а потом способных. Скажете, это же Святое Писание, это Библия. То есть согласен с вами. Но лично в своем опыте, в своей жизни я бы предпочел богобоязненных больше, чем талантливых. Да. А как же отвес? Когда мы берем в совокупности все характеристики, которые Библия дает нам в Ветхом и в Новом Завете, то большинство на моей стороне. Вначале идут богобоязненные. Либо это порядок не по возрастанию, а просто Производил, да? Да. То есть, я бы просто вначале богобоязненный, потом способный. Я за профессионализм. Но я знаю, что когда профессионализм зашкаливает, а боязнь Бога на нуле или на минусе, то будет страдать все остальное. Поэтому я думаю, что я за профессионализм, но не на первом месте. Я за профессионализм, но не на первом месте. И Бог, мы видим, как Он с развитием даже лидерства Моисея, Он умножает лидерство, и Он немножко вносит определенные изменения. В числах 11 главе Он вносит, потому что Бог тоже видит, как развивается лидерство Моисея, как развивается все. Он говорит, окей, хорошо, есть определенные вещи, но я хочу добавить еще к статусу лидера еще. Люди, которые идут с тобой, они еще должны что-то иметь. И написано, смотрите, 11 глава, числа, 16-17 стих. «И сказал Господь Моисею, собери мне 70 мужей, старейшин Израилевых». То есть они уже лидеры, которых ты знаешь, очень важно, что они старейшины и надзиратели его народа. И возьми их к скинии собрания, чтобы они стали там с тобой. И я сойду и буду говорить там с тобой, возьму от духа, который на тебе, и возложу на них, чтобы они несли с тобою бремя народа, а не один ты носил. И Бог вносит определенные коррективы. Он говорит, не просто, чтобы это люди были богобоязненны, но чтобы это были люди с тобой одного сердца, одного духа, чтобы вы смотрели в одном направлении. Это не значит, что у вас не могут быть различных мнений на те или другие вещи, но в принципе цель у вас одна. Вы понимаете? Цель у вас одна. Это люди должны быть одного сердца, одного видения. Вы должны одной страстью просто быть заражены, понимаете? Вы должны хотеть одного вместе. Но, дальше я просто поговорю, как взаимодействие в команде, как оно должно быть вообще. Мы видим это просто, понимаете? Мы видим также в Новом Завете Иисус Христос и 12 учеников, да? Мы видим, Бог избирает одного человека, этот один человек делегирует власть 12. Потом мы видим умножение, 70, да? Мы тоже видим эти все. Пример, апостолы, диаконы, братья, сестры, мы видим то же самое, как Бог умножает лидерство. То есть разная классификация, разные степени лидерства, но
это просто идет делегирование власти. Делегирование власти. Вот. И это важно, друзья. Я не знаю, почему Бог так делает, но это проходит через все Писание. Бог установил свой порядок, и нам нужно просто его принимать. Мы не умнее Бога. Бог установил иерархию власти, и Он почитает ее сам. Помните первое послание Коринфянам, 11 глава, 3 стих, где Бог говорит о семье, что глава мужу Христос, глава жене муж, глава Христу Бог. Скажите, что это как не иерархия? Понимаете, да? И Бог настолько, вы можете сами в словаре просто увидеть слово иерархия, в нем нет ничего плохого на самом деле. Это определенная подотчетность людям, которые стоят выше тебя. И даже когда мы смотрим, никогда не замечали вы, допустим, когда Мария еще не была замужем или обручена с Иосифом, вернее, была обручена, но не была замужем, то ангел приходил непосредственно к ней. Но как только они поженились, ангел перестал приходить к ней. И он напрямую приходил к Иосифу. Никогда не обращали внимания? Перечитайте. Перечитайте. Бог уважает свою иерархию, которую Он установил. Это не значит, что Бог не говорит своим детям. Нет, но что касается Его планов, царства и стратегии продвижения, Он будет говорить тем, кого Он поставил выше. Да. Вы понимаете? Да. Ну, вот так вот Он устроил. Вот так Он устроил. Я не знаю почему. То есть, по поводу Марии можете прочитать Луки 1 главу, Матфея 2 глава. То есть, вы увидите это все. Вы просто увидите. Для меня это было очень интересно. Я никогда раньше не замечал этого. Вот. А потом думаю, такие ж да. Да. Смотрите, еще один пример. Деяния 16 глава. Деяния 16 глава. Когда в первый раз Евангелие пришло в Европу? Вот, пожалуйста, здесь из Азии Евангелие пришло в Европу. Миссионерское путешествие команды, целой команды миссионеров во главе с апостолом Павлом. И смотрите, 6 стиха. Прошедшие через Фригию, Галатийскую страну, они не были допущены Духом Святым проповедовать Слово в Асии. Тоже очень интересно, потому что многие сегодня, тоже такая тема, хотелось бы коснуться видения, чтобы мы понимали, что церковь не призвана заниматься всем подряд. Да. Даже если это хорошие вещи. Мы должны заниматься только тем, что Бог нам говорит делать. Этим занимался Иисус Христос, Он оставил нам пример. И когда сегодня люди говорят, когда я проповедую или говорю о видении, говорят, что ты нам рассказываешь о видении? Видение уже дано, Марка 16 глава, мы все призваны проповедовать Евангелие. Друзья, не путайте. Общее для всех верующих быть свидетелями Иисуса Христа, да и аминь. Но когда мы берем о целях и предназначении для твоей конкретной жизни и для церкви, это может быть разные вещи. Библия говорит просто и приводит церковь как части тела. И у каждого части тела есть свое предназначение и цель. Но это же все одно тело. Если ты призван кормить голодных, корми голодных. Но если ты не призван кормить голодных и заниматься наркоманами, не занимайся им. Вы понимаете? Я помню, когда в 90-х вот эта тема пошла, и тут и у Сандея, то есть все наркоманы, то есть целые центры, школы пошли, все. И к нам в церковь приехал один человек, побыл на служении, приходит просто ко мне, пастор, классная церковь, классное служение, а репцентры у вас есть? Я говорю, нету. Почему нет у вас репцентров? У вас должны быть репцентры. Бог сейчас говорит всем церквям открывать репцентры. Говорю, мне Бог не сказал. Я сказал, пастор, ты плохо слушаешь Бога. Вы понимаете? Потому что, это не мода. Всем нужно заниматься репцентром. То есть всем нужно что-то делать. Всем нужно там спасать мир. Или еще. У каждого
церкви есть, я убежден, видение, предназначение и цель от Бога. Вы понимаете? Я рад, я люблю тем, чтобы церковь сегодня, допустим, наша церковь кормила голодных. И сколько бы я ни давал клич и даже выделял финансы, говорю, ребята, давайте, мы купим там то-то, то-то, то-то. Нету людей. Нету людей. Но Бог привел другую миссию к нам в город. Они социумом занимаются. И у них все есть. И они начали кормить голодных на рынке, там, собирать их всех. Я думаю, слава тебе, Господь. И меня вообще, а как же я награду не получу? А я бы хотел этим заниматься. Но Бог не хотел, чтобы я этим занимался. Он привел других людей, которые восполнили эту нужду. Вы понимаете? Нам не нужно париться. Мы не должны заниматься всем хорошим. Мы должны заниматься тем, что Бог говорит нам делать. Вот и все, ни больше, ни меньше. Потому что есть такое, знаете, тенденция моды. Мы все хотим быть успешными. Если Бог кому-то сказал, там, Г12, то есть как бы все, вот давайте группа 12, то есть давайте будем заниматься Г12, откровение. У всех церковь начала расти, кто получил откровение, вы помните это движение, Г12. Кто-то начинал, а у него не получается Г12, только Г получается. И он просто расстроенный, что ж такое, почему не работает? Очень простое. Бог сказал тому человеку, что так будет расти его церковь, но не тебе. У него был успех, ты хочешь быть успешным, ты берешь и буквально, начинаешь копировать его. Но послушай, Бог тебе это не говорил. То есть, и мы начинаем быть движимы, мы превращаем церковь в полигоны. Я сам когда-то был таким пастором. То есть ты хотел быть успешным, едешь на одну конференцию, получаешь откровение, вау, ты приезжаешь, так, церковь, делаем вот это. Церковь, ладно, пастор, делаем. Пастор поехал на другую конференцию, получает еще какое-то откровение, приезжает, так, вот это делаем, ладно, это не делаем, давайте вот это делаем. И церковь пасторы превращает в полигон для испытания. И в итоге люди, они в шоке. Пастор, а чем мы должны? Вообще измотаны служением? Вообще, чем мы вообще должны заниматься? Потому что мы занимаемся всем, а в итоге мы настолько устали, измучены, изношены, что уже нам ничего не хочется в церкви делать. Видение, если Бог позволит просто сказать о важности видения. Как важно, что делает видение в церкви и для церкви. Но мы видим сейчас здесь, Деяния, 16 глава, что Господь, казалось бы, проповедь Евангелия, иди проповедуй Евангелие. Но Писание говорит, Дух Святой запретил им идти туда. Кто-то бы из нас сказал, отойди от меня, сатана, это не может быть. Потому что Иисус сказал, идите и проповедуйте Евангелие. Так ведь? Вот это очень важный момент. Знать сердце Бога Отца, слышать Его голос и делать то, к чему Бог призвал. Иметь понимание, что я должен делать, а чего я не должен делать. Потому что у некоторых смущение. Написано, дошедшие до миссии, предпринимали идти в Вифинию, но Дух не допустил их. Миновавши же миссию, сошли они в Трааду, и было ночью видение кому? Павлу. Предстал некий муж македонянин, прося его, говоря, приди в Македонию, помоги нам. Смотрите, после этого видения тотчас мы положили отправиться в Македонию. Смотрите, у них не было совета. Так, давай мы взвесим, надо нам туда идти или нет, давай мы помолимся. Павел явно был лидером в этой команде. И Бог обратился к нему. Мог ли Бог дать всем одинаковое видение? Да. Мог. Но почему он не сделал это? Потому что он Бог. Потому что он уважает свою иерархию. Я, говорит, избрал этого человека. Я буду говорить с ним через вас. Через него к вам. Говорит, я дал ему. Конечно, вы можете испытать это. Но написано, что, видать, они испытали. Павел был в этой команде признанным лидером для них. Поэтому они отождествили себя с тем, что видел Павел. И они говорят, мы. Так ведь, да? После этого видения тотчас мы положили отправиться в Македонию, заключая, что призывал нас Господь благовествовать там. Но кому пришел Господь? К
Павлу. Кого он призывал? Павла. Но Павел поделился, передал это видение своей команде. Команда говорит, окей, мы чувствуем это, да. Идем, мы с тобой, Павел, мы будем это делать. И они пошли, так впервые исторически Евангелие пришло в Европу. Аллилуйя! То есть дошло до нас. Там Кирилл с Мефодием появились и так далее. Хорошо, но это из другой серии. То есть мы видим это, да? Мы видим это. Так выглядит Божье управление. И оно кажется, как будто бы авторитарное управление. Но это не так. Позвольте мне вам объяснить, как это должно быть. Лидер получает видение или задачу, или цель от Бога. Он говорит об этом своим помощникам, команде. Он делится с этим. Они молятся о мудрости, как это исполнить. Выносят это на совет. Говорят каждый то, что он получил, о том, как лучше это сделать. Лидер слушает и принимает решение, выбирая какой-то план или ответ из множества. Понимаете? Остальные принимают выбор лидера, и все вместе включаются в исполнение этого видения, включая каждый свои дары и возможности. Аминь. Вы понимаете, да? То есть в идеале вот так оно должно работать. Бог говорит одному человеку, этот человек выносит это во свет людям, которые с ним в одном духе, с одним духом. Говорит, ребята, давайте будем молиться, как это сделать успешно. Потому что сколько бы я не был помазан перед помазанным, все равно я нуждаюсь в других дарах. Мне нужен другой совет, мне нужен другой взгляд на те другие вещи. Бог использует. Я зависим от других талантливых и помазанных людей, которые со мной в одном духе. Понимаете? Но решение всегда будет моей ответственностью. Не ответственностью людей, но моей ответственностью. Потому что Бог мне сказал это сделать. Он показал как, но я не знаю, как это. Поэтому я прошу совета. Давайте будем молиться. И каждый начинает советоваться. И я выбираю, вот это мне нравится. Извини, брат, вот это мы не будем делать. Вот эта сестра, супер, класс. Давайте мы соединим это. То есть я вижу конечную цель. Знаете, Рик Джонер, у него есть книга о лидерстве, и он говорит о двух типах лидеров. Лидеры-визионеры и лидеры-менеджеры. И вот визионеры – это те, которые получают видение. Стратегию. А менеджеры, они знают, как это воплотить и сделать в жизни. Понимаете, да? Вот поэтому вот это должно вместе работать. Учитывая дары, таланты, признание каждого дара. Понимаете? Не уничижая дары и таланты. Поэтому даже если твой совет и план не выбрали, ты не обижаешься, не дуешь щеки и губы, хлопаешь дверью, а ты смиряешься и включаешься в эту работу. Понимаете, да? Лидер берет на себя ответственность за осуществление задачи. Также он берет ответственность не только за победу, но и за поражение и ошибки. Это очень важно понимать. Потому что все хотят лавры победителей. Но, друзья, лидерство подразумевает это ошибки также и поражения. Друзья, я скажу вам одну вещь. Бог разрешает нам ошибаться. И за это Он нас не убивает. Аллилуйя! Это должно быть хорошей новостью для нас. Не бойтесь ошибаться. За это нет расстрельной статьи. Аминь. Вот. Поэтому лидер берет не только лавры победителей себе, но также берет ответственность за свои ошибки. Он способен также признавать свои ошибки перед командой.
Поэтому я верю в командное служение Богу, но в контексте теократии, не демократии. То есть решает не большинство, а один человек принимает решение, но при совете других. Ну да, Понимаете? Притчи 20:18, притчи 15:22, притчи 13:10. При совете веди войну, у советующих мудрость и так далее, и так далее, и так далее. То есть вы понимаете, да? То есть это библейский принцип. Оно выглядит как автократия, но на самом деле при правильном подходе это настоящая теократия. Аминь. Вы понимаете? Вот. И как пример снова я хочу вернуться, с чего мы начали. Скиния Моисеева. Бог показал, возвел Моисея на гору, дал ему впечатления. Такие впечатления, это был как оттиск. Потому что нормальный человек, без бумаги, без чего бы то ни было, не мог просто, знаете, держать в уме, в голове, сколько там должно быть этих крючочков, из чего, из какой кожи сделаны, из того и того, сколько по счету столбов, то должно быть из серебра, то должно... вы понимаете, он буквально, знаете, как впечатление. Впечатление – это впечатать что-то. Это как оттиск, как печать, как, знаете, в глину или в пластилин. Это то, что пережил буквально Моисей. Он видел всю картину, какой она должна быть, но он не знал, как это сделать. Он вообще не представлял. Потому что лидеру даже и не нужно иметь эти способности и как это делать. Бог так устроил, что ему нужны другие люди, помощники, которые понимают на каждую часть работы, как это сделать. Понимаете, да? Поэтому вот это командное служение, действие даров в команде и талантов. Я не могу не открыть Исход 35 главу, друзья. Я хочу открыть, чтобы мы увидели, потому что там есть очень замечательные вещи. Как это работает, командная работа. То есть Моисей получил видение, он получил впечатление, он ответственен был за это видение. Никто другой, друзья, только он был ответственен. Потому что Бог обратился к нему, он говорит: смотри, все, что ты увидел на горе, в точности сделай это на земле. И когда вы будете читать Исход 35 главу, вы просто увидите, как там начали собирать эти пожертвования. Все начали. То есть это отозвалось, это видение отозвалось. Видение от Бога не будет разделять. Видение от Бога будет объединять народ. Вы понимаете? И люди, там написано, и все, кого влекло сердце, они начали просто. Они отозвались, у нас отзывается это. Мы будем участвовать. Каждый по силам начали просто участвовать в этом. Просто участвовали в этом. Там вы будете приношение народа, там все и так далее, и так далее. Но в 30 стихе написано: «И сказал Моисей сынам Израиля: смотрите, Господь назначил именно Веселиила, сына Ури, сына Ора, из колена Иудина, и исполнил его Духом Божиим, мудростью, разумением, ведением и всяким искусством. Составлять искусные ткани, работать из золота, серебра и меди, и резать камни». То есть это был специалист широкого профиля. И он не просто был, и написано, что Бог избрал его. Бог помазал. Помазание бывает разное. Иногда мы думаем, помазанник — это тот, кто проповедует Евангелие. Или стоит за кафедрой. Но Писание говорит, что мы все запечатлены обещанным Святым Духом. Я нахожусь сегодня в среде помазанных людей. С дарами, талантами, превосходными мужчинами и женщинами Божьими. Аминь. И написано, и способность, Бог дал ему способность учить других. Вложил в его сердце. И также там написано об Агалиаве, тоже помощником когда. То есть вы понимаете, да? Это Писание говорит, Господь назначил. И Моисей просто высвободил этих людей. Потому что Бог ему сказал: Веселиила, вот этого поставь, этого над этим поставь, этим над этим. И он говорит: Моисей, это именит Бога, этот должен делать это. Бог так решил. Это так, Бог так решил, Бог так решил. Понимаете? И там целая артель была, которая занималась
вот литьем, шитьем, изделия кожи, красками, то есть и все. И это все были искусные мастера. И Бог дал им эту способность, они были помазаны. Но отвечал за всю работу Моисей один несет ответственность. Потому что колхоз закончился в Советском Союзе, друзья. Вы понимаете? Когда, знаете, то есть оно рядышком где-то. Я несу ответственность. Вы понимаете? Я несу ответственность за свою жизнь, за свое призвание, за свое предназначение. Это ты точно так же. Вы понимаете? Мы несем ответственность, но мы, то есть как бы каждый из нас в личности. Понимаете? И когда мы читаем Исход, 39 главу и 40 главу, там очень интересные вещи. Я просто подчеркивал себе, я буду... 39, 40 глава, но я просто... Вы можете дома прочитать, тут очень много. Короче, везде, в общем, я начну сейчас, хорошо? 39 глава, чтобы вы поняли приблизительно. С 1 стиха, с голубой же пурпуровой червленой шерсти сделали они служебные одежды для служения во святилище. Также сделали священные одежды Аарону, как повелел Господь Моисей. Вот это ключевое слово. Как повелел Господь Моисею. То есть буквально все эти люди шили одежды потому, как им показывал Моисей. У Моисея было представление, но у него руки не стояли, как это сделать. Извините за мой греческий. Вы понимаете, да? Просто. Но он знал, он говорит, вот это... Вот мы 2 херувимов сделали. Не, покажите. Не, ребята, это не то, что я видел. Не то, что я видел. Так а как? Ребята, вот так вот должно быть. Вот так вот должно быть. Переплавить. Да Моисей, сколько мы? Я сказал переплавить. Все должно быть так, как я видел на горе. Вы понимаете, да? И народ... Наверняка там, да Моисей, ты достал уже, да сколько можно? Моисей говорит, не, ребята, вы не поняли, ответственность на мне. Бог сказал, смотри, будь внимателен, сделай в точности то. Друзья, если мы хотим видеть Божью славу, мы должны сделать вот так, вот так, вот так и вот так. Вы понимаете? И Моисей был как бы беспощаден к этим людям. Он контролировал в хорошем смысле работу. Но это была командная. И вы дальше будете читать 39-40 везде. Он сделал это. Они сделали это, как повелел Господь Моисей. Они сделали это, как повелел Господь Моисей. Моисей вообще не делал это. Он руками своими не делал. У него был план, у него был чертеж. Он знал, как все должно быть выглядеть. И он соизмерял этот план ко всему, что они делали. Вот это классно. Ребята, супер, это то, что я видел. Ребята, вот здесь вот нужно переделать. О, вот это супер, сестра, класс, молодец, это так должно быть. Вы понимаете, вот это командная работа. Вот это то, что было. Итог всего этого, когда написано в 40 главе, написано, 33 стих, «И поставил двор вокруг скинии и жертвенника, и повесил завесу». То есть все эти пазлы начали собираться, понимаете? Кто что делал, каждый был ответственен за свою... Там стол пожертвований, хорошо? А ты что думал, просто так? Нормально, пастор, хорошо? Отлично. У нас по-другому не получается. Надо же как-то просто... Я шучу. Да не надо. $150 туда положим. Скажем. Окей, хорошо. Друзья, нормально все. Вы понимаете, как оно все работало? Как оно все работало? И написано, когда Моисей, так как кончил Моисей дело, все эти пазлы были сложены. И как итог, ребята, все, по-моему, все. Вау! И покрыло облако скинию собрания. И слава Господня наполнила скинию. Стандарты неба, которые увидел Моисей, он воспроизвел это здесь на земле. И Царство Божье отреагировало на это. Так это Ветхий Завет, друзья. Это Ветхий Завет. И Писание говорит, что если то славное,
вообще не славно по сравнению с Новым Заветом. И не мог Моисей войти в скинию собрания, потому что осеняло ее облако, и слава Господня наполняла скинию. Вы знаете дальше всю историю. Вот так все работает. Understand? Yes. Yes. Я быстро, хорошо? Ничего? Вам пока понятно все? Все нормально? Видение. Можно немножко о видении просто сказать? Хорошо? Потому что есть проблемы с видением. Поэтому видение, оно важно. Видение. Видение церкви. Вы понимаете, да, что видение – это, по сути, призвание. И люди церкви, они посвящают, отделяют себя для исполнения этого призвания. И этого разного рода ресурсы, финансы, время, усилия, то есть дары, таланты, то есть видение. Кто там еще кроме меня проповедует? Кто посмел? Господь позвонил. Ладно. Видение, оно мобилизирует всю церковь. Да, аминь. Вы понимаете? Да. И видение, призвание, периодически его нужно возгревать, напоминать просто, напоминать. Вы помните это местописание, притчи 29, 18 стих. Без откровения свыше народ не обуздан. То есть люди сами по себе живут так хотят и делают, что хотят. Такого не может быть. Если вы читали книгу Судей, то там написано было время, где не было пророка, не было священника, каждый сам себе был священником и делал то, что сам считал правильным. Это не есть гуд. Вы понимаете? Это не есть гуд. Поэтому без откровения свыше народ не обуздан. То есть люди сами по себе хотят, что делают, как хотят. Но дальше написано, а соблюдающий закон, Слово Господне, блажен. Блажен. То есть счастлив. Слово блаженство, вы знаете, это наивысшая форма счастья. Наивысшая форма счастья. То есть в разных церквях по-разному блаженство. То есть у католиков одно, люди блаженны, у православных одно, у харизматов это речники. Хорошо. И это люди счастливые, довольные, успешные, чувствуют себя удовлетворенными и так далее. Поэтому очень важно иметь видение. Очень важно иметь видение. Видение лично, как для своей жизни, цель и предназначение, так и церкви. Я говорю, есть личное видение и есть корпоративное видение. Извините за современность, корпоративное. Поэтому ты должен знать и то, и другое. Когда корпоративное видение заканчивается, что остается у тебя в жизни? Ты должен знать, чем ты должен заниматься, куда пойдут твои дети, чем ты закончишь жизнь и так далее, чем ты будешь заниматься. Понимаете, да? Поэтому и то, и другое очень важно. Очень важно. Очень важно. Вот. По поводу видения. И поймите, видение – это некрасивая идея, чтобы всех впечатлить. Давайте мы нас сделаем. Но знаете, иногда пастора думают, так, у того видение такое, то надо мне тоже не упасть в грязь. И он выдумывает такое видение, чтобы у всех аж дух захватило. Мы построим церковь, я не знаю, в Киеве тоже такое было. Мы построим церковь на столько-то, столько-то. Церковь, мы соберем $1 миллион, и мы заложим фундамент. Церковь, я реально знаю эти моменты, то есть церковь собрала $1 миллион, построили фундамент, все нормально на столько-то тысяч человек, и этот фундамент до сих пор стоит, полностью заросший. И вдруг просто, куда ушел $1 миллион? В землю. Просто амбиции лидера. Просто амбиции просто. Вы понимаете? Поэтому очень важно, чтобы это видение было от Бога. Было от Бога. И это не для того, чтобы впечатлить других. Поэтому мы должны знать видение как для церкви, так и для своей жизни.
Видение – это конечная цель, перспектива. Миссия – это то, как мы туда дойдем. Понимаете? Да. И она имеет промежуточные фазы. Потому что очень часто мы думаем, ну вот, это как проект. То есть ты видишь, вот, ты начинаешь строить дом, ты видишь, какой дом. Но ты понимаешь, ты смотришь, а там пустырь. Да, мы не видим ничего. Но мы знаем цель, какой должно быть. Поэтому что сначала? Мы роем землю. Как? Я думал, мы стены возводим. Нет, мы углубляемся. То есть обратная реакция. То есть не вверх, а вниз. То есть, ну, понимаете, да? Поэтому это миссия, это то, как мы дойдем до этой цели. Это промежуточные какие-то вещи. Видение соединяет нас с людьми, которые помогают нам исполнить это видение, друзья. Да. Это очень важно. Потому что если видение от Бога, то Бог будет и оплачивать, и спонсировать это видение. Если это видение от человека, то ты сам будешь оплачивать это все. И это грустно. Это долгострой. Это просто долгострой. Это серьезно. Я по себе знаю, у нас свое здание. И когда Бог сказал, должно быть здание, мы назвали его храм веры. И это было просто чудеса. Я просто не успею вам перечислять все чудеса. Это не долгострой. У нас функционирующее здание. Я бы сказал, на сегодняшний момент самое лучшее, комфортабельное здание в нашем городе. И самое красивое. По крайней мере, внутри. По крайней мере, внутри. Добро пожаловать. Вы сами убедитесь. То есть все работает, все чистенько, все функционирует. Буквально на днях, недели 2 назад приезжали наши друзья, и они говорят, ну покажи ваше здание. Я говорю, давайте сначала покажу, как мы покупали, из чего все это было. И когда я посмотрел тот сарай, который мы купили, я сам в шоке. Я думаю, неужели я бы никогда бы сегодня не купил это все? Ты что? Потому что я знаю, какое оно сегодня. Да. И я думаю, вау, оно страшное было вообще. Стены, то есть цех какой-то заброшенный, заросший бурьянами, вообще без крыши, без ничего. Ты думаешь, вау. И я сам вдохновился, я понял, это Бог, это не я. Я не мог придумать себе. И люди церкви, они видят, что это Бог. Потому что Бог высвобождал финансы. Понимаете, но у меня не было вообще, и у меня завет с Богом относительно финансов. Я не прошу ни у кого денег, у людей. Я прошу Бога. То есть, у меня личный завет. Но люди, они начали звонить, интересоваться, как ты живешь, чем ты живешь, какие у тебя цели, над чем ты сейчас работаешь, что другое. Ты просто делишься. Ты говоришь, да вот это, да, окей, классно, чук. И все, через месяц, слушай, говорит, у меня такое желание, $30 000 тебе просто благословить. Аллилуйя. Класс, аллилуйя. Говорит, а что, хочу участвовать в твоем проекте, класс. Кто-то раз $15 000, кто-то $10 000. И ты смотришь так, ты не просишь, ты ничего, просто люди звонят, они хотят участвовать в этом. И ты понимаешь, ну ты точно, ну как это Бог. Понимаешь, когда это его проект, тогда он будет и платить. Это его инвестиция. Это его. Бог, вы знаете, я верю в божественное процветание и преуспевание. Но в каком контексте я верю? Я верю в то, что Бог, Он инвестирует в свои проекты. И если я хочу быть процветающим человеком финансовым, я должен стать Его проектом на земле. Аллилуйя. И когда я становлюсь Его проектом здесь на земле, Он сам заинтересован, чтобы я ни в чем не нуждался. Я становлюсь для Него интересен. Когда я воплощаю свои проекты, Бог говорит, я не хочу этого делать. Я не хочу, чтобы финансировать это. Остановись. Ты говоришь, нет, Господи, мы прорвемся. Бог говорит, прорвайся. Но я в этом участвовать не буду. Я участвую в своих проектах. Вот в каком контексте я верю в божественное процветание. Вы понимаете? Станьте проектом Бога здесь на земле. И вы не будете иметь нужды